Кстати, вот такие плитки газовые, вот, они немного выполнены как-то неправильно, потому что опасно, вот здесь вот нагревается. Вот, и получается, что баллончик может от перегрева взорваться. Поэтому вот такие вот походные горелки не советую брать. Лучше взять подороже, со шлангом, и отдельно отделить баллончик от самой горелки. А так удобная вещь.